Ну, а хто такий павучок І чи потрібно його боятися? Ми спитали про це у наших малих розумників. То маленька тваринка. паук, это насекомое с э, восемь мухом. Паучки ловят чтобы не кусали. Паучки живут у сели, у поле. Паучки водятся в угле. Там они делают себе паутину, заводят новых друзей там. Я бачу паучка, я его начипаю. Я от этих паучков защищаюсь, травлю их ядом. Когда я вижу паучка, я быстро утекаю. Я уже сто раз в руки их брал, кусались. Паука брать в руки противно. Они едят хлебушка, вот так, такую малюсенькую крошку с ну, вообще-то пауки любят мухов, потому что мухи это вкусно, а конфеты они не любят. Пауки может покусать и Ну, если паук меня укусит сюда, то я стану человеком-пауком.